на новые руды. Сейчас я открою книжечку. И смотрите, какие здесь много новых руд. Вот всякие блоки на новые руды. Всего многого. И даже скипетры. Вот у меня еще несколько модов. Но другие, Но другие моды я буду уже рассказывать про них в другой серии. Сейчас мне надо найти для вас какую-то пещеру я вот буду лететь и искать пещеру. Так, ищем, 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 смотрим в оба. Ну тут у меня еще не прогрузилась полностью карта, поэтому не все так хорошо видно. Вот лава уже видно. Значит, где-то недалеко должна быть пещера. Вот гора передо мной высокая. А представляю, если бы я играл на выживание. Ладно, я открою сейчас э, инвентарь. Сейчас. И покажу вам все руды, которые есть. Открою на компас клацну. Нет, пусть это будет. Дальше. Вот на примере. Начиная от самой первой. Это медная руда. Из нее делается медная тоже броня. Это оловьяная руда. Тоже из каждой из этих блоков делается руда. Дальше. Марганцевая руда. Это тоже очень полезная вещь. Дальше смотрим. Медный блок. Это из, делается из нескольких слитков. Из 10 слитков железа. Это оловьяный блок. Тоже делается из 9 слитков. Марганцевый блок, дальше смотрим, бронзовый, дальше, гипнотизованный блок, блок дамской стали, Ан ангамеленовый. ангамеленовый блок, стальной блок медный кирпич, оловянный кирпич, марганцевый кирпич, бронзовый кирпич, гипнотизированный кирпич, кирпич из дамской стали, аналогенный кирпич, стальный кирпич, эксиметовая руда, гитовая руда, эксиметовый блок, гитовая блок и так далее я вам показал теперь я вам покажу что делать какие мечи какая броня из этого получается я сейчас кладу на компас вот так и ищу мечи и броню из этих вещей ищем ищем вот начиная отсюда это я вам вроде показывал ниже смотрим ниже так что-то еще ничего нету вот мы. Ниже смотрим Вот, все, из медной Медные ботинки Медный шлем Дальше смотрим, что это за Вот какая-то какашечка Типа бронзовый Бронзовый Дальше серый какой-то Типа такой фиолетовый Гипнотизованный Шлем из дамской стали И много чего интересного Ну, мне кажется На этом мне с вами Пора прощаться. С вами был Дэд Вай. Всем пока! Ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал.